Как солнце, свет вашей души, пускай горит и не погаснет. Среди людей или в тиши он одинаково прекрасен. Вы украшаете наш мир словами, красками и звуком. И творчество зовет на пир, и борется с унылой скукой. Вот это стихи я посвящаю Юле, потому что он Давайте выпьем. Который зовет, это зовет на мир. Вот это, по-моему, мое.